По ходу меридиана легких находятся суставы, те места, в которых есть изгиб, как правило, больше всего подвержены образованию застоя. Точка Чжи – точка, помогающая в нормализации функций легких. Чтобы найти точку, надо согнуть руку. Точка находится на внутренней поверхности локтевого сгиба, прямо на складочке посередине, во впадине двуглавой мышцы. На точку можно надавливать или делать круговые массажные движения большим пальцем. Точка Чжи – это гармонизирующая или успокаивающая точка. Ее можно использовать для облегчения кашля, одышки, боли и отеках в горле, при боли в плечах. Если двигаться по меридиану легких дальше, следующая важная точка – кунцзуй. Где находится точка кунцзуй? Точка находится на 7 цуней, это 22 сантиметра, выше лучезапястной складки, у внутреннего края плечи-лучевой мышцы. Цунь – ширина фаланги большого пальца человека. Это величина индивидуальна. Точка кунцзуй помогает облегчить болевые симптомы. Может использоваться как вспомогательное средство при лечении простудного кашля и воспаления миндалин.